Электрический очаг Intior Flame Photon 18 LED. Убедительный эффект пламени и муляж дров, выполненный по слепку настоящих, расположенный за прямым стеклом. Улучшенное пламя. Дрова выполнены по слепку настоящих дров. 2 режима обогрева. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.